Итак, на ремонте пылесос Керхер. Включаем через чайник, конечно же. Вот такой посторонний звук. Подшипники, либо дисбаланс, ну что-то вот такое, раз такое. Итак, разобрал я, добрался до мотора. Здесь под одну сторону собрался мусор. Получается вот дисбаланс. А это что? Чем это все заканчивается? Разбивают подшипники. Вот вал люфтит. И вот здесь будет подшипник как самолет в этом случае. Так, включим теперь его. Естественно, через чайник. Так, воспламеняем. Да, либо мотор менять, либо подшипник. Подшипники. Рабочий процесс по поводу ремонта мотора. Вот такой, значит, ремонт двигателя. В смысле замена. Вот он, новый моторчик. Значит, вариантов, в общем-то, не остается никаких. Только замена. Здесь разбило посадочное место подшипника. Тот подшипник, который находится рядом с турбиной, крыльчаткой. Вот, вибрирует. И тут без вариантов. Замена. Вот новый. Значит, после замены двигателя я всегда делаю обкатку. В данном случае я включаю тут два варианта. Либо через чайник, либо регулятор мощности семисторный. В данном случае я включаю через чайник. Вот в таком режиме он работает у меня какое-то время. Ну, с полчасика надо. Вот. Значит, если прямые 220 вольт подать на него, с чайником отлично запускается. Плавный пуск. Все хорошо. Вот прямые 220. Нет здесь плавного пуска на этом пылесосе. Прямые 220 подается. Получается такой себе удар. Это не есть хорошо. Пылесос-то неплохой, в принципе, мощный. Но вот отсутствие плавного пуска снижает ресурсы мотора. Этот вариант так себе. То есть кусок проволоки, кнопка, мотор. Все, больше там ничего нету. Что еще можно сказать? Ну все, вот это единственный недостаток, который я усматриваю именно на этом пылесосе.